вышло на воду погодка хорошая, витра нема сейчас шукаем рыбку я еще ни разу просто не плавал понял вот так ну, у меня короче рогазон у меня сразу высвечивает уже все забито понял угу. а вот как заново рисовать я вот это ни, ни разу еще не делал сделанная карта ага. и там все глубины да все да полностью все Стоянки рыб, да? Да. ну Коряшки все. Коряшки поотмечал уже дешево, да. Нормально. А вот это красный что это? Где? Ну, красный, рук, да Ну, это берег. А, берег. А желтый это глубина? Это, да? да, желтый и синий это, это... глубина. Судак. Вот коса. Да. Это что коса щетки? Да тут рыбы как грязи. Ну да, глянь, а это даже все рыба. Все, все, рыба вот это белая, все рыба полная. Еще и ямки судак на рыба по-любому. Да, да, стоит. вот тут судак по-любому где-то кружит. Сейчас мы тут и отметим просто. Давай. Ты вы сейчас где проплывать будем. Это на 8 да, да. -мо. Вот По 8 сантиметров, да? Это это больше, чем. Это, это 20, 20 плюс сантиметров. Да, люди на микруху ловят. Да, такие вот. Вообще. Там еще слаги есть. Все что хочешь, короче. Давай, ставь сейчас будем кидать. <laughs> на пляже. Кидать прям. Сейчас, конечно. Вот это надо в коряжнике, вот эти сверху коря водить, чтобы щука вылетала. Ага. Вот это будет огонь. Так, первая рыбка. Вот такой судак, невеличкий. Смотрите. Взял, как положено. Крепко. На червячка. Ну, плывы назад. Плющи. Ну, маленький судачок такий подрос, подростк Ну, риба є, це не може не радувати. І ти тоже пливи домой отпускаем хороший бать вот так да усього вже заберем Да за рыба. Дивикай. А? Короче, нормально сегодня и судак, и карась есть. Можно рыбачить. А нет, ну что-то рыба бьется какая-то. Походу, что-то какая-то какая, -то, какая -то хуйня, опыльная. Что-то uh -huh. что бьет. О, судак. судак Короче, тоже от нуля ушел, да? Да, ушел от нуля и разловил этот... Работник. Немецкий силикон разновил. Немецкий разловил. силикон. Слах. Забираешь? М? Че, так их отпускают? Да заберу, братан, буду жарить его. Да нет, конечно, отпущу. Ну, красивый. Красивый. Немецкий слах разловлен. Привет, Ваньку. Что ж так это... Отцепился, не отцепишь ли качественные крючки качественные крючки да есть да рыбка есть какая-то рыбка да ну довольно всякий случай надо подсак не мелкий опять Ну, это такой покрупнее да нет, Ты нет. Видишь, клюет. клюет но вес вот такой ну ничего на слах опять немецкий Да, да, будемо Хай будемо вже побільше уже побольше ловить. Да. Четко пробило. Ну радує, що сьогодні риба есть, по чуть-чуть проклевується, но вже домой сейчас собираемся, 12 часов, пора уже. Так, ну що, половили ми рибки, трошки піймали, трошки відпустили. Все як має бути. Часом випрацьовує весь з двигуна все паливо, щоб по машине не розливалося, і їдемо додому.